Ладно, не урти. Ладно, ты не... По внутреннему своему самочувствию, как ты можете Ну, определить в погоду общем, на день? могу. Как? А знаешь как вот? Вот, например, вот сегодня, значит, ясно, да? Значит, завтра будет бом-бом. Понял, нет? А самочувствие, вот если плохо себя чувствуете, то будет холодно, тепло, А, дождик. завтра? Сегодня. Сегодня? Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам. Вы можете как-то... Ладно, не урчи. Сейчас разберемся.